это два разных мира во-первых там это это мир войны а здесь вернее в городах мирных городах это мир потребительства там сражаются и складывают головы за какие-то идеалы за светлое будущее за какие-то высокие цели а в этих городах, в больших мегаполисах, там, там интересные фильмы показывают в кинотеатрах, распродажи, законы какие-то принимают. классным пацанам, едем с отличным ребятам, которые с самых первых дней, самых самых первых дней еще до Славянска защищают нас. Так, что там рассказывать? Они сами все расскажут. Здесь будет у них настроение. Я на войне нашел Бога. Действительно, на войне я нашел Бога. До этого я не знал, есть он или нет, но во время боевых действий я просто молился Ему и меня проносило. Даже когда миномет ударил рядом с нами, он ударил от меня в пяти метрах, у нас стало три трехсотых, Петрошку тяг, Александр Косолапов и Алексей Тутов. То, а, а меня принесло, меня и Дереха, и Рому, то, то тут я уже поверил, что Бог есть, и Он оберегает, если в Него веришь. Ну, самое сложное — это переживать за тех ребят, которые находятся там. И, наверное, сложнее находиться дома, чем в зоне боевых действий. Вот. Потому что постоянно переживаешь, постоянно с кем-то общаешься и слышишь, что там происходит на заднем плане телефонной трубки. Враг всегда остается врагом, и если не убить его, то он убьет тебя. Ну, хоть насколько вы не похожи, они так же самые. В детстве играли в футбол, как и я, и, и вообще у них жизнь очень похожа на нашу. Но если не ты, то тебя. Кого-то ищешь в телефоне. И выпадает человек, которого уже больше нету. Ты сразу в голове его вспоминаешь, понимаешь, что все. А стереть из телефона как-то рука не поднимается. Знаешь, никто не верил, что будет война никто не думал, что может случиться так, что обычные люди должны будут мобилизироваться и что делать. Мы с Жекой, в общем-то, участвовали во всех процессах, которые происходили до этого, поэтому логично и влились в волонтерское движение. Мы уже съездили туда, в зону боевых действий, я не знаю сколько, десятков раз. Вот. Насмотрелись, и закалились для того, чтобы, я не знаю, мы уже не сможем туда не ездить. Мы уже не сможем просто смотреть на то, что там происходит. Мы уже не можем быть безучастными. Первый раз, еще в апреле месяце, мы приехали на границу Харьковской области. И мы хотели поддержать ребят. Привезли им небольшие, небольшие какие-то продуктовые э, продуктовый набор, печенька, чай, э, сигареты и лекарства, по-моему, мы считаем, что это самое необходимое. Рыжки от автомата. Мы возим рыжки от автомата. Смотри. А да. что. все вам. А какие климаты? 5,45! Не вперло. Це фарба. А міграфовує. Це окремий. А є ще центральні це, два крути це, зразу. Це навіть добре, бо є от такі в мене і центральні. Щось видно, перший Та ти що, красава. Пацаны, то красава. Дякую, дякую, дякую. Это рис, это бля. это пацаны, бля. Это капец, бля. Шикарнейшая вещь, бля. Шикарно. Стиро дякую. Слеза на Та и все проблемы. Я все такие потреблю. Ты разумеешь, что это это как і и блядь, и все, что хочешь, все в одном. Я так ще треба инструкцию почитать, как использовать составе стрілочкою. А то компас просто. То просто компас? Ну да, он показывает точную координату, ну то есть, какие градус, градус. градусы, азимут, азимут, Правильно, азимут. Стартку, да. Вы Вибираєш, викручуєш ее на нуля. Не, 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 вы даже вот так. Это мне Я не забираю. Тому дому, бля, кому. Да, ребята. До гудели, до гудели. покажите, что щедрый байкер. Кому приятно просить, особенно когда ты находишься на передовой, когда ты каждый день защищаешь своих родных, близких, друзей и вообще страну, а у тебя нету там. Нету просто банальных вещей, теплых вещей, там спальника какого-нибудь или берцев. И ты должен, ребята, прилетите мне, пожалуйста. Конечно, им не нравится это все. Конечно, им неприятно. Но мы-то их понимаем. Государство не может. Мы как-нибудь справимся. 5 мая мне позвонил один товарищ Солчевска, который тоже считает себя украинцем, и говорит, что создается батальон, который будет воевать за Украину, и позвал меня в Белокуракино. Там, откуда начинался весь батальон, еще с леса. Еще не было ни штаба, и когда я приехал, у нас было 12 человек. И мы пять дней сидели в лесу, а потом приехали Первые 100 человек с Киева, с самообороны. Тогда были первые спонсоры, которые привезли нам три палатки, чуть-чуть еды, и мы ели тушенку, мивину, и все. Обустраивали слез для приезда остальных людей, построили секреты, ходили в коровы и, и ждали. Я не умею просить деньги. Вообще. Но когда надо, когда ты понимаешь, что ну очень надо, то каким-то образом приходится каждый раз по-разному. Мне всегда везет. Находятся достойные люди. И помогают разные люди. Как правило, это знакомые, знакомые знакомых. Люди, которые доверяют, мне, люди, которые меня знают. И иногда вдруг из ниоткуда появляются какие-то люди. Очень, очень сильно помогают люди, которые далеко находятся. Вот, например, канадцы, американцы. Они никогда вообще, они в нас в глаза не видели вообще. Но они знают, что надо Украине сейчас помогать. Украина в тяжелой ситуации. Я был студентом. Я учился в Луганском национальном университете. Отучился два с половиной года и как раз перед сессией я ушел в Айда. Поначалу я маме ничего не говорил, я просто сказал, что, что мы поехали в лес отдыхать. Но ну, а потом я сказал, куда я пошел, и мама была в шоке. Она не была ни против, она не была ни за, она, она просто была в шоке и не знала, что мне говорить. Потом поговорила со своей сестрой и остальными родственниками. И они меня долго договаривали. Но... но я все равно пошел. И... и теперь говорят, что гордятся мной. Часть людей, она как бы поменялась. Незначительная часть людей те, которые в сказки не верят, те, которые просто своим собственным трудом и желанием приближают победу, помогают людям и так далее. Да, государство дерьмо, это понятно. Но народ так клевый. И вот сейчас вот все хорошее исходит от народа, ну а классические государства проявляются в худшей общей степени. И так будет всегда, мне кажется, пока государство не сольется с народом. Думаешь, за народ. Там может даже и не будет. Власне, когда ты находишься среди людей, которые так само мыслят и чувствуют свет, и свою, свою спільноту, так, власне, мне кажется, І сьогодні формується наш світ. Ну я як ніколи почуваю себе вдома, навіть в Харкові. То не мала тут. Під час Майдану немало тут знаходитися, в Харкові. Було якось ось така відчуженість, байдужиця. Зараз це якби теж зникає. Може, через те, що це прифронтове місто, але у нас найбільше волонтерських організацій помію, зараз в Харкові, ніж в будь-якому іншому місті. І зараз. Когда, когда раптом узнаешься данные, там, не поверни голову, а везде есть какие-то волонтеры, даже от людей, которых совсем не сподівався, а выявляются Каждый человек, вот каждый человек как волонтер, неважно это вильные люди или это какая-нибудь другая организация, это уже э, осознанный человек, человек, который точно знает, чего он хочет и человек, который этих людей объединяет между собой внутреннее чувство справедливости. Эти люди, они уже сформировали определенную прослойку вот в обществе, контрольную такую, даже не контрольную, а я даже сказал бы созидательную прослойку. Вообще безболезненно я распрощалась с кучей своих друзей, с огромным количеством знакомых. Я абсолютно не жалею о том, что мы с ними не общаемся, потому что я сейчас понимаю, что у нас было мало общего. Если люди так относятся, они даже не понимают, что происходит. То есть для них, у них совсем другая жизнь. Но в тот же момент взять любой кусок истории всегда активная гражданская оппозиция была только у небольшого процента общества. Сейчас в АТО воюют 50 тысяч человек. А остальные там сидят в Киеве во Львове и вообще не думает о том, что здесь гибнут люди, что здесь люди становятся инвалидами и воюют за них, чтобы война к ним домой не пришла. Мне кажется, что вот те звезд волонтерские, активных граждан, они из себя должны сделать какие-то структуры и, в с годом разуме с батальоном на совет в за цю ну, Найдутся всегда люди. Есть толковые лидеры, которые выют здесь. И я, я думаю, будет очень хорошо, если они будут там. Те люди, которые сейчас находятся у власти, это ну, в большинстве своем обормоти. Это много среди них вообще откровенных сепаратистов. Откровенных, ну скажем, преступников. Ну, понятное дело, что там рука руку моет, там они как-то договариваются, каким-то образом укрепляют вертикаль. Так ни хрена они не поняли. Что скоро Таким укреплением может случиться уже непоправимое. Если уже будет третья революция, то мы потеряем государственность. У нас не будет просто страны. Это будет уже не революция с этими с флажками. Это уже будет революция автоматов. Там уже лягут все просто. И к власти тогда действительно придет хунта. Настоящая хунта и все. Вот я, например, этого боюсь. Я бы не хотел, чтобы так было. Но власть пока, мне кажется, ошибки, они где-то, знаешь, я ну кое-что тоже думал, что он будет вечно жить и царствовать. Может, это тоже наш новый, новоиспеченный президент,

Да, все больше. Это куртки Серегины. Те а, ну, да. ну, я не знаю, да. Ну, не знаю, там что-то 10. Ну, хватит, там много не было. Я же что-то возил и отдавал. Дима! Что ты кидай? Пошли. Разрушки эти по всему мужчину. Вот это мед, да? Да, мед. Ну вот у нас, да, один человек подарил. килограмм меда. Нет, он сюда. А куда вы в субботу поедете? Пески, пески. А кому? Правый сектор у там такой на передовой, находится в виноградной какой-то. А кому еще помогаете? Днепр, 93-я бригада, кто там еще у них? Это в Песках у меня Донбассу помогали, но он оттуда ушел, сейчас, по-моему, был у них ну, раньше с ним работали. Да. Счастье, но ну, это в основном Валик там по счастью выступает. Валик, Вадик у нас. Так, это что-то там? А, это для оружейная смазка. Это тоже туда. Вы знаете, одежды загрузили, мере там, где мы работаем. Еды не хватает, но есть такие вещи, как оптика заказывают оптику, заказывают различные мелочи, там зубочисток начинаю, заканчивая там красивые носки. Вот, и, стираться там негде, то есть поносили два 3 дня и выбросили. Вот такие речи. А что мотивирует ездить? Нет, Сейчас вот. же опасно. А зачем опасно? Я с апреля месяца езжу, бельба как славянская машина, и не опасно. Бронежилеты делают, Давали, ли? как А Валик, как я без бронежилета, не надо. Уже все, уже проезжали. Да ты что, это не А так, так на борода, говорит, меня защищает и греет. А то это там, говорит, живут? Да. Когда борода больше трех сантиметров, все там поселяются. Я так не могу, мне жена не дает. Там ела демоны, бородой не плачут. Ну, когда первый раз попали попали в обстоятельства, когда стреляли просто, это было еще летом или весной, летом, это было летом, в начале лета. Было очень страшно, все лежали на полу возле окон, солдаты, командиры, офицеры сказали, ни в коем случае не встать, это было ночью, ни в коем случае не вставать, не подходить к окнам, что делать в случае, если залетает граната. Блядь, там не такие сильные стрелы, чтобы стрелять и головою. долювою. Выходим, тюкопы. Когда видишь, как взрываются мины, когда приходится запрыгивать за полторы секунды в блиндаж, вот эти яркие моменты, они, конечно, нельзя назвать их позитивными, но тем не менее они больше всего запоминаются. Для меня это все не норма. То есть я не знаю, как бы я себя чувствовал, если бы постоянно находился под этими обстрелами. Ого, богато. Подожди, я. Я. боже. Я. Я. Наверное, все по-другому стали относиться уже к смерти. Чем, чем дальше, тем э, проще отношения у всех и у нас в том числе. Это, конечно, может быть минус, потому что ты просто становишься черствым человеком, приближу, мало сочувствуешь людям. Вот. Но в тот же момент иначе не получается, потому что постоянно потери, постоянно теряем близких людей, знакомых людей. Вот. И если ну, просто находиться в состоянии стресса постоянно, то не получится, не останется сил на действие. На Ребята ее посмотрят, поменяют то, что нужно, приведут в порядок. А потом мы повезем ее уже туда, в добровольческий батальон к ребятам. Ну, через пару дней. Вообще такой, конечно, аппарат нормальный, но крепко убитый. И если бы ребята машины не восстанавливали, то их в принципе использовать долго нельзя. Ну сейчас в нее вкинули какую-то сумму денег, наверняка. Спасибо Воре, он нам помогает, потому что мы нас Это Рабочая обстановочка. Смотри, обычный Старбековский УАЗик, и это самая долгожданная машина после прорывания. Этот УАЗик купил мой товарищ Сергей. После того, как я ему рассказал, что мне такая машина нужна, мы поехали, купили. Он вообще был без документов, разваленный флан. Его полностью переделывают. Там меняют рессоры, меняют двигатель, карбюратор. Все. Все меняют, переваривают его. Такая машина незамысловатая. Она должна выполнять функцию. На ней должны ездить диверсанты. Вот. Айдара. Чекай. Тут, тут, тут труп здається бомбу. Тут труп. Пахне тут трупом. Ми зачищали. А, тут цей паяльник я взяв. Тут паяли бомбу. Терористи. А, труп. А вот тут труп був. Немає, забрав. Дерене ЛНР. Завалили його. Коротко. Кишки і все, кров. Ти виключив вже? А... ваш Це була база ЛНР, а я террорист. Ми їх тоді вибили. просто не говорят не о всем не обо всем пишут Но каждый день что-то происходит где-то вагон какой-то взорвали где-то там какой-то трансформатор где-то провода где-то какой-то дом подожгли. Мы, мы почти не учимся на своих ошибках. Вообще, вот, после того, как мы взяли металлист, в Луганске не было тяжелой техники, ничего не было. У них было такое стрелковое оружие, и мы могли сразу войти в Луганск. Но тогда объявили перемирие на 10 суток, и за эти 10 суток навезли танков, навезли градов и много-много всего остального. Меня часто спрашивают ребята, которые там никогда не были, они спрашивают, вот когда это все закончится. Ну что, что там, как там дела происходят? Скоро уже там закончится. Я всегда пытаюсь говорить, что ну вот, наверное, уже вот сейчас какие-то пытаюсь находить позитивные моменты, которые там происходят. Но наверное, все-таки складывая все все объекты в кучу, понимаю, что Наверное, это надолго затянется. Война выглядит очень затяжной, но за, за три года, я думаю, этот участок земли мы отобьем. Я точно знаю, что э, эта война, она оставит отпечаток на каждом из нас, но она точно сделает из нас совершенно других э, качественно людей, как сталь. Мы сейчас закаляемся по факту. Мы становимся, мы проходим обработку. Те, кто смогут ее пройти, я думаю, они и будут этим новым фундаментом. Я не знаю, что будет со мной через три года. Я бы не хотел умереть, конечно, но если умру, то, то что ж, так она и будет. Но все воля Божия. Есть такая фраза, пока мы есть, смерти нет. Когда смерть есть, то нет у нас.